И теперь обратимся к первой теме. В Генпрокуратуре России опубликовали неутешительные данные. В минувшем году запланированный в 50 тысячах жилых домов капитальный ремонт фактически провели менее чем в половине случаев. А именно, состоялся он всего в 20 тысячах российских домов. В прошлом году надзорное ведомство впервые провело проверку в сфере капремонта по поручению президента России Владимира Путина. Всего прокуроры в ходе инспекции выявили более 9 тысяч нарушений. Кроме того, в результате проверок к дисциплинарной ответственности привлечены 1500 должностных и юридических лиц. Были возбуждены 62 уголовных дела о незаконной растрате средств или халатности региональных чиновников. Некоторые управляющие компании не смогли вовремя организовать ремонт, собрать данные о техническом состоянии домов, соблюсти сроки устранения аварийных ситуаций на инженерных сетях. Кроме того, Генпрокуратура также выявила управляющие компании, которые использовали собранные из граждан средства на капремонт не по назначению. Например, на оплату штрафов выставленным компаниям. О том, были ли выявлены нарушения в нашем крае, мы обязательно поговорим со специалистом. А пока хотим спросить наших телезрителей, довольны ли вы текущим состоянием вашего дома? Таков вопрос нашего сегодняшнего интерактивного голосования. Ну и предлагаем, конечно же, варианты ответов. Так, если в вашем доме был проведен капитальный ремонт в прошедшие годы, вы довольны состоянием дома, голосуйте за вот этот вариант, номер телефона на вашем экране. Есть еще вариант? Нет, вы недовольны, несмотря на то, что ремонт проводился. Так, может быть, например, в случае, если работы были выполнены некачественно, то этот телефон тогда для вас. Ну и есть еще один вариант. Третий, недовольны, но и ремонта еще не было. Если это ваш случай, тогда, пожалуйста, вот этот номер телефона специально для вас. Ну, честно говоря, я вот своим ремонтом, ну как про внешнюю составляющую, если мы рассказываем, то недоволен. Но, как я понимаю, делают-то по частям капремонт, и теплосети меняли прошлым летом. Вроде бы как нареканий нет, но все равно я склоняюсь больше ко второму варианту, что... Вполне возможно, что деньги кончились на этом. А у меня ситуация, что деньги какие-то накопились, и теперь жильцы не могут решить, на что их потратить. Потому что либо там облицовку дома сделать и утеплить его немного, потому что да, нужно же определиться. дует, либо так, либо... И в итоге шло обсуждение, наверное, месяца 4 уже назад, и как-то все стихло. У нас поэтапно тоже идет И ремонт. деньги В целом я довольна. Я думаю, что председатель нашего ТСЖ сейчас будет приятно удивлен. Да, все хорошо. Ну, ты знаешь, я тоже доволен, как сделан ремонт в моем подъезде. Но у меня дом не очень старый, зато, например, есть видеонаблюдение в подъезде, а это тоже хорошо. Да. Но нам важно ваше мнение. Звоните сейчас нам в прямой эфир. Напомню вопрос, довольны ли вы текущим состоянием вашего дома? Это «Утро с губернией». А пока вы голосуете, поговорим со специалистом. В студии Александр Александров, начальник отдела по надзору за исполнением закона в социальной сфере и о несовершеннолетних прокуратуры Хабаровского края. Доброе утро. Доброе утро. Расскажите, пожалуйста, проводились ли проверки качества капитального ремонта в нашем регионе и каковы результаты, есть ли проблемы? Да, действительно, в прошлом году, в августе прошлого года проведена такая проверка. Предметом проверки в первую очередь коснулась деятельность органов местного самоуправления, жилищного надзора, органов жилищного надзора, непосредственно регионального оператора, некоммерческой организации. Анализ результатов проверок свидетельствует о многочисленных нарушениях в данной сфере. Для примера, выявлено порядка свыше 200 нарушений, внесено свыше 100 представлений. Основными нарушениями были следующие. В первую очередь, самыми распространенными это все-таки непринятие органами местного самоуправления мер по инвентаризации соответствующего фонда, жилого фонда, который уже требует капитального ремонта. Это практически такие нарушения выявлялись практически в каждом районе. То есть не было района, где бы такого нарушения не было. Непринятие органами местного самоуправления мер по выбору способа формирования фонда, когда сами жители и собственники по тем или иным причинам не приняли соответствующее решение. И, наконец, такое банальное, может быть, нарушение, но, тем не менее, имело место быть, когда вроде бы уже и собраны соответствующие денежные средства, уже подошел срок ремонта, но собственники не могут принять решение о проведении капитального ремонта. И такое нарушение имело место быть. В данном случае органы местного самоуправления самоустранялись от принятия за собственника соответствующего решения. Такие факты были выявлены и в Николаевске, и в Комсомольске, и в Верхнебурьинске, то есть практически в каждом районе края. Но виноваты, как правило, оказывались управляющие компании, насколько я понимаю? Не всегда, не во всех случаях. Анализ свидетельствует то, что сами жители в ряде случаев не принимали соответствующих решений.
Это влияло на соответствующую волокиту. Затягивались сроки, да, а органы местного самоуправления по тем или иным причинам самоустранялись от выполнения возложенных на них функций. И вот в этом случае прокуроры, скажем так, побуждали их выполнить возложенные на них законом обязанности. А вообще прокурорские проверки подобного рода, они проводятся на основании чего? То есть что должно стать поводом? Жалоба или это Вы знаете, да, плановые проверки? Это может быть элементарная жалоба жильцов, причем не обязательно она должна быть коллективной. Это может быть и жалоба одного гражданина. Это может быть сведения, которые замещены в средствах массовой информации, в газетах, в интернете, в других средствах массовой информации. В принципе, любой источник, который может содержать сведения о возможных нарушениях закона. К примеру, в Николаевске на Амуре по жалобе одного гражданина был вскрыт факт непроведения инвентаризации технического осмотра органами самоуправления дома, который 20 лет не проводился капитальный ремонт. Вмешались, дом был включен в программу, соответственно, запланирован в этом доме капремонт. Ну а если, например, просто не было собрано достаточно средств, это может быть поводом для проверки и выявления каких-то нарушений? В ряде случаев, да, это может быть, но в первую очередь это свидетельствует о том, что сами жители не заинтересованы, да, в проведении соответствующего капремонта. Но с другой стороны, был и такой случай, в прошлом году также был выявлен, когда недостаток денежных средств вскрыл факт бездействия органа жилищного надзора по контролю за порядком поступления этих средств на специальный счет. Было выявлено 2 ТСЖ в городе Хабаровске, в которых на спецсчетах недостаточно было средств для проведения капитального ремонта. При этом орган жилнадзора бездействовал в данном случае, не принимал соответствующих мер по уведомлению о проблеме и так далее. Мы вмешались, и соответствующие нарушения были устранены. Ну вот смотрите, в случае, если капитальный ремонт не проведен или проведен некачественно, я так понимаю, что проверяется финансовая документация, что еще? Да, практически все этапы проведения капитального ремонта будут оценены надзирающим прокурором с привлечением соответствующих специалистов и органов стройнадзора, жилинспекции и при необходимости Роспотребнадзора, пожарных служб и так далее. Такие факты выявлялись в прошлом году. Прокурором Кировского района были вскрыты ряд недостатков, ряд нарушений, соответственно, принимались меры. А вообще какая ответственность грозит за то, что ты некачественно оказываешь услуги в сфере капремонта? Здесь нужно понимать, что прежде всего речь идет о гражданско-правовых отношениях, то есть подрядчик и заказчик. Первая ответственность, какая там может наступить, это гражданско-правовая ответственность. Причем подрядчик в соответствии с требованиями Гражданского кодекса в случае выявления недостатков по его вине обязан безвозмездно их устранить в разумный срок. Это по закону. Естественно, в каждом договор подряда он индивидуальный, нужно смотреть, какие условия были прописаны в соответствующем договоре. Хочется также еще отметить, что жители принимают непосредственное участие по контролю за проведением качества работ. Без участия собственников не подпишется соответствующий акт приемки сдачи выполненных работ. И, соответственно, сами жители имеют право внести на соответствующий акт возражения. Вот, и, соответственно, подрядчик будет устранять эти нарушения. А за невыполнение ремонта, капремонта вовремя, в сроки, что грозит? Опять же, гражданско-правовая ответственность. То есть, да, здесь нужно смотреть именно вот какие... Вы знаете, уголовное можно спроецировать. В прошлом году таких фактов не было, но смоделировать можно такие ситуации, когда, предположим, подрядчик использует некачественные материалы, выдавая их за, скажем, дорогостоящие. Тогда речь идет уже о фактах мошенничества. Ну, да. Вот, тогда можно говорить о наличии уголовно-правовой составляющей. Но в прошлом году таких фактов прокуратуры не было. Да, ну и у нас шло интерактивное голосование. Мы спрашивали, довольны ли наши земляки состоянием капитального ремонта. Так вот, большинство недовольны, но при этом ждут еще своей очереди. И еще один популярности ответ – это нет, но ремонт некачественный, опять же. То есть довольных качеством капитального ремонта у нас в Хабаровском крае, увы, немного. Ну, во всяком случае, согласно опросам, который прошел у нас только что. Хорошо, что среди нас хотя бы такие нашлись. Ну да. В гостях у нас был Александр Александров, начальник отдела по надзору за исполнением закона в социальной сфере и о несовершеннолетних прокуратуры Хабаровского края.